Привет. Вы блогер? Ну да. Верунчик. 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 О чем Верунчик сегодня вещаете? Вы смотрите мой блог. Да, попадалось несколько. Лайки ставили. Лайки это что? Ну, лайк. Сердечко такое. Смайлики смотрит. такие, да? Не смайлики это в комментариях ставит А это лайка, когда. Пальчик вверх. Не, я, я, не знаю, я вот такой смайлик ставил, вот такой, нет, вот такой вот личико такое, из него что-то зеленое льется. Зачем? Ну, лайк. Так это не лайк, это смайлик. Ты ема, я думал, это лайк. Это не лайк. Ну, я человек пожилой уже, можно сказать, вчерашний. Перепутал. Вчерашний? Ну, есть такое. Ну, мнение. тогда да. понятно, почему такая реакция. Да, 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 да. Ну, Жаль. ошибся. Жаль. А раз, я так хотела, было. так хотела, чтобы мне ставили вы все так лайки. Хотели. Я так хотела, чтобы лайки мне все ставили. Так, пальчик вверх, надо, я пальчик так вверх надо ставить. Так хотела, так хотела. Попался россиянин, который не ставит лайки. Ну, обычно ставят он. Ну, есть россияне, которые ставят лайки. Ну, а вот в процентном соотношении как было оценили количество таких россиян. Тех, которые смотрят мой блог. Или в, в общем в России? В загале. Взагали. Но я думаю, около 2-5%. что так мало. К сожалению, да, так мало. Я думаю, что больше не будет. Я думаю, что 5% это даже очень хорошо будет. 30% mm -hmm. это ну, а на что 30% России? это какая-то биомасса. Не туда и не сюда mm -hmm. им вообще все равно, что происходит. А все остальные это имперцы. А почему так вот, еще губой сделали имперц? Разве это плохо? Да, Империя. это плохо. Это прошлые века, да, это отсталость, это недоразвитость, это, это нет, нет. Ведь это это, это кстати, не развитие, все, это деградация даже. Все великие империи это цивилизация. Империи уже цивилизация, не существует, империи просто, не существует. А то, что россияне почему? млеют а об Россия империи, империи, это плохо. Это говорит о том, что они недоразвиты. А как вы понимаете вот империя это что? Ну на вашу Это идеология экспансии, захвата режима тоталитарного. Это идеология диктатуры. Это не идеология один царь, а все слушают его. Это понятия такие, где надо захватить, забрать закон не работает. Закон это один человек, портрет которого висит во всех государственных учреждениях и даже во многих домах граждан России. Вот это идеология такая империя в ну, головах россиян Упрощенное слишком понятие, даже я бы сказал скорженное. Вообще империя это объединение больших неродственных народов. Нет. Нет. Да. Вот это я называю экспансии. Вы говорите, что это объединение, захват, когда вы захватываете чужую территорию, захватываете чужую страну и народ чужой и ассимилируете его со своим, то тогда это вы вы называете это объединением, а на самом деле это называется экспансия. это захват, но это вот оккупация. Смотрите, не обязательно не обязательно объединение проходит силовым путем, очень так часто. Не обяз... Я же не проводим, говорю, что не, я же не говорю, что обязательно, я же не говорю, что обязательно. Вот, но тем не менее, я говорю, что это экспансия, расширение. Как бы о империи мы говорим Загали, правильно? Я вам, вы меня спросили, что в моем понимании значит имперскость россиян? Я вам объясню. А, нет, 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 я, я вам объясню, А империя? то, что вы говорите, не обязательно империя силовым путем захватывает, так это ну, разные империи, разные исторические факты. Можно много-много-много об этом говорить. То, что россияне это имперцы в большинстве своем, это да. Потому что россияне ну, да. россияне нас, не россияне, не воспринимают, Украину, народа, да. россияне не, не воспринимают Украину россияне не воспринимают Украину и украинцев как отдельное России. государство и отдельный народ Еще россияне раз, считают россияне говорю, сначала пожалуйста эту фразу если можно я говорю россияне не воспринимают ага. Украину и украинцев как отдельный народ россияне не воспринимают а россияне считают что Украина это и есть Россия что украинцев ага. якобы придумали то это в территории какие-то здесь принадлежат вам, имперцы. Ну и в чем они не правы? Во всем Украина – это отдельный, отдельное государство. Украинцы – это отдельная нация. Но, это но отдельная это это на нация. Страна. Это отдельная нация. Не похожа с вами вот. ни менталитетом, ни культурой ни взглядами, ни мировоззрениями, ни восприятием не, ну, государства, ты, знаете, государства закона, день. права, жизни, свобод, понимаете, всего, что... О а каких свободах вы можете Оба всех свободах. Свобода ну, например, выбора, свобода прессы, свобода действий, свобода выражения, свобода любить кого нет, хочешь, что, жить ничего, кем хочешь, действовать как хочешь, не нарушая рамки рам закона. Выборов у вас нет. У Привет, нас вы, есть выборы, у нас есть выборы. На данный момент в государстве нашем военное положение. И поэтому нельзя по закону, по закону провести выборы. Выборов, Мы выбрали уже шестого президента. Алло. Ну и что? Вы ну так вот, а ты говоришь нет выборов. Конечно есть. Вы считаете, что количество президентов что-то означает? Еще раз, вы меня спросили, каких свобод? Я вам сказала, каких свобод. Я вам сказала, чем мы отличаемся от россиян. Мы другие, мы не такие, не похожи. Мы не хотим захватывать, оккупировать, присоединять, ассимилировать другой народ в своем. Мы не хотим этого делать. Нам этого не нужно. У нас нет такого стремления. Мы свободолюбивые, мы за проявление э э э демократии в государстве. У вас этого нет. А У вас автократия, и вам всем это нравится. И вот этой биомассе, которая пофигу. И вот этим людям, которые 5% Они не поддерживают Путина Но они ничего не делают Могу сказать, что они соглашаются И вот эти имперцы, которые Только и приветствуют это И все Мы другие, мы отдельные от вас Мы не похожи Ни языком, все. ни культурой Ни взглядами Я да, повторяюсь Все, Вер Ну ты не слушал меня? Ну вот. Говори. Яростный такой спич. Раньше бы бы сделали карьеру в комсомоле. Я хотел сказать, что ничто из этих перечисленных вами достижений на территории Украины не реализовано. Причем тут достижения? А при тут я... перечисленных? Я не говорила о достижениях. Я говорила о народе России и о народе Украины. Мы с вами разные, мы отдельные, мы другие, мы не похожи на вас. Я вам об этом говорила. Считаете ли вы, что мы достигли чего-то или не считаете? Я у вас об этом не спрашивала. Ага, вы это проехали. не ваше дело, это наше. Мы сами оцениваем достижения своей стране. Мы сами это оцениваем без вас. Вот видите, ваш нос, вы суете свой нос, вы имперец. Вы считаете, что вы можете засунуть свой нос в чужую страну и говорить, что вы там себе подумали про нашу страну. Вы со своей страной разобраться не можете, а вы суете свой нос чужую. Считаете ее не чужой. В этом и есть отличие нас от вас. Понимаете? Ваше мнение, что мы там достигли или не достигли, я не спрашивала. Меня оно вообще не волнует. Потому что это не ваше дело. Рабы ненавидят... У меня есть вопрос. Рабы ненавидят свободных. А, ну, вам виднее насчет рабов. Конечно, я вижу, конечно, я все вижу. Вы что? Я, говорю, я все вы, вижу, я каждый день в рулетке, практически да? каждый день в рулетке я все вижу. Алло. Подключаюсь к России, вижу рабов. Вы мне звук выключили? Да нет, я слушаю, я же отвечаю на вопрос. Ну просто вот так это, знаете, вот. -ду -ду, Ду -ду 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 -ду. Украинскую мову спокойтесь. С украинцами так. А почему только с украинцами? Ну, без украинцами. а с кем с тобой спелковать украинского? Будь ласка. Ти розумієш українську? Розумію. Ну, як справи в домовині? Хорошо, у мене справа. Не не, не не... ти не... Ти володієш українською? Ну, я вивчав українську. Ти вивчав українську? Ти, вивчав ти, ти а? тільки що відповів неправильно на моє питання. Я спитала, як справи в твоїй домовині? А, домовина? Ні. Немовини. А, ти сказав так, хорошо, ти сказав хорошо. Я, я не услышав последній Ти роки. сказав хорошо. Що раз То говорити, ти володієш українською, ти, ти будеш оцінювати справа. мою українську мову і просити мене щось перекладати тобі. Ти хто такий, щоб я тобі щось перекладала? Я з українцями, з українцями спілкуюся українською, з росіянцями русский язик. Русский искусственний язик. Ну, допустим, іскусний, і що з того? Скажіть, як буде февраль на руську? Февраль? Так це ж не руське слово. Да. Гори да, это же вот не русское, русское слово. Март. Ну и что? А март, март. а май, март. а июнь, июль, Все а январь. У нас приняты названия. Так нет русских названий месяцев. Где русские названия месяца? Где русские названия месяца? А зачем они нужны, именно русские названия? Ну, так, потому что нет русских, русских названий, уже что это искусственный язык, я им владею. И то раз, есть, россиянами то есть могу с ним общаться. Есть, допустим, так ты мне будешь просить, чтобы я перекладывала тебе с русского языка на украинский что-то? Ты что, на приколах? Знаешь, верунчик. Ты что, на приколах? Ты своего языка не, не знаешь? Ты своего не знаешь. Ты, ты мне будешь оценивать мой язык? Знание моего языка? Нет, просто, просто я... я... Ты не знаешь, я спросила, как перевести январь на русский язык? По-русски будет январь. Это не русское слово. А какое? Это вы, это вы украли слово с английского или как? С, латыни. мы украли его из латыни. У нас есть на два месяца. У нас есть сечень, лютый, а березень, да, квитень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. У вас хоть одно есть название? Хоть одно? У вас используется. А почему у вас, почему у вас дни недели? У нас понедельник, неделя, а потом понедельник. А у вас воскресенье, а потом понедельник, понедельник. Понедельник, он же после недели должен прийти. Неделя. Это же украинское слово неделя. Почему у вас понедельник, а не по воскресник? Вот интересное слово колобок. Колобок, точно такое же слово. Да, вот интересно. Точно такое же. Это... Ответьте, пожалуйста, почему у вас не, не по воскресник, а понедельник. вот скажите, почему колобок? Ответьте мне на мой хотя бы один вопрос. Как буду украинскую колобок? Ответьте украинскую колобок. Це ее украинское слово. А колобок. Бог, а не коло, коло, коло украинское колобок. слово. А, а, русская сказка, а, бог, а, не... а русская сказка колобок. А русская сказка колобок. А сырники почему у вас, они а творожники? Скажи, пожалуйста. А почему у вас сырники, а не творожники? Почему у вас понедельник идет после воскресенья? Ответишь хотя бы на один вопрос. В укра... российском языке нет слова «коло». У вас круг. У вас нету слова «коло». А у вас нету слова «бог». Нема. Так это же российская сказка. Это же россияне придумали почему эту сказку, как «коло-бог от всех убегал». Украли слово, своего не придумали, не знали, как назвать. Не Круглобок убегал от дедушки и от бабушки, а, а Колобок не? убежал от дедушки и от бабушки. Так ответьте почему на мой не вопрос, колубик? мужчина, вы ни на один, не Нет, на один вопрос не отвечаете. Почему не Колобик, а? Так это же не наша сказка. А какая? Это ваша сказка, это же русская сказка. Ну, а Колобок? Ну так это же вы, почему вы называете Колобок, а не Круглобок? слово. Знаете, есть... Старое, не старое, а воскресенье. А воскресенье и понедельник, это старые слова. Ну, просто не интересовало. Не интересовало. подумайте сейчас, скажите, почему у вас раз после воскресенья раз... идет понедельник, а не по, по воскресник? Спасибо, даете пищу для размышлений, подумаем об этом. Ну так сейчас подумай со мной, ответь. Почему по воскресник, что, а не а понедельник? Чего Не по воскресник? По воскресник должен быть. По... А бог его знает. А бог его знает. Вот, вот а. вы подумайте над этим, над этим пища для размышлений, а потом придете снова с колобком ко мне к Верунчику. Ну нет не обижайтесь, хватит дуться давайте с вами нормально пообщаемся. Украинского языка он пришел проверять. Ты глянь, якій, ты... ты глянь, ты... Как... Ты якій знає он, все. он всем тікавите, а про... про воскресник не знал. А надо по воскресник, чтобы был, творожник, чтобы был. Почему? И таких богато. Ну, потому что у вас нету сыра, у вас творог. Сыр, кисломолочный И сыр. У И у нас сырники, потому что они не из кисломолочного сыра. Да? А у вас а творог. У а у вас кис, кисломолочный сыр, как Укра... в Украине называют, у вас называется творог. Из творог, творога делаются сырники. Ну, так, так, так почему вы называете их сырники, а не творожники? Ваши, так сказать, Можете ответить так, мне так, на этот так. вопрос? На какой? Да я почему даже... у вас называются сырники, а не творожники? Понятия не имею. <laughs> Если вы понятия не имеете в таких, таких элементарных вещах, почему вы мне задаете, почему вы экзаменируете украинцев на знание украинского языка? Вы понятия не имеете. Я вас <laughs> да Не надо у нас спрашивать. Почему? А у кого мне спрашивают? Не надо у нас спрашивать. Вы не можете быть экзаменатором. Потому что вы своего языка а не знаете. Это отнюдь не Придумайте название своих месяцев на русском. Зачем? Чем ну, нас должны не устраивать существующие? Чтобы русский язык был богат, а то он у вас не богат. Нет, он у вас не богат. не богат. Понимаете, все языки, они ведь, ну, как бы взаимопроникновение существует, правильно? Есть слова заимствованные из немецкого языка, из польского, Є слова заїмствами ну, з татарського язика, в татарському язикі є слова. First языка. Black, чому модер далі, матюкається роз матюками? В українській мові нема матюків, є лише слова. собакогидка Модер, черепашка, чого ти матюкаєшся? Пошли просто. Він не знає дорогу туди. Знайде не заблудиться. Російські матюки. У нас немає в українській мові матюків. Ви прекрасно используєте русські. Так, да, ми використовуємо російські мат. Не тільки українці, багато українці, багато хто використовує російські мат. От з якої цілі? Ну, бо своїх маєш. А хочеться. Це да? єдине що, єдине що. Ну, а як розмовляти з вами? А як з вами розмовляти? А як з вами розмовляти? Ну то використовуємо російські мати. Хорошо, давайте, все, Верунчик, давайте успокойтесь, перестаньте думать. Я спокойно. Давайте с вами постылкуемся. Хотите? Ну, что вы хотите спитать еще? Ну, например, вы вот откуда сами? Я из Украины, из Херсонской области. С Херсонской области. Замечательно. Я сам из Краснодона. Это новые территории ЛНР Россия. Что новые территории? Что? Россия. Луганська область? Росія, типу? Луганська народна республіка. да. Та Шеста немає такої республіки, її не існує. Не існує? а що існує? Луганська область окупована Російською Федерацією. Ну як це окупована? Україна от нас самоусунулася ще в 2014 году. Да, як, яким чином? Що це ви взяли таке дурне? Ну як Янукович із Києва, так від от нас Україна. Янукович з України втік. його, Можливо, ну, навіть, нас, можливо, нас навіть і не втік, Україна. його викрала Російська Федерація. Ну, Верунчик, ви. Так то є, є втік, у вас постанова, що викрала, ви у вас є якась приїде. постанова, що Україна від вас сам, самоусунула? Що, що ви морозите? Да. Це якісь дурниці. Якщо, якщо ви хочете. Якщо ви хочете. Українська влада, це Янукович від так... вас втік і до вас не приїхав. Вас не підтримав. Ви так його чекали, ви так його любили, а він до вас не приїхав. І що раз, хто? First Black, просто Помню, що, що ти причепилася руку, до модератора. Чи причепився, чи причепилося? От розслабся. Отримуй задоволення від ефіру. Чого ти причепилася? От скажи. Ви там ні? Ні, то я до глядача. Ж Жіночка нервує трошки вчать. А чого вона нервує? Ну, то вона, я вже розібралася, чого. Все нормально? Тайна? Якщо ви хочете серйозно розмовляти, то давайте будемо серйозно. А якщо ви будете це таке строїти себе, я, самоусунувся, я влада втекла. Для мене, послухайте, для мене все очевидно. Якщо ви з Луганської області, якщо ви з Українеці, жили в Україні, у вас було громадянство українське. У вас є, до речі, громадянство у мене було. А зараз є? Зараз є. Зараз що? Громадянство зараз є. Громадянство у мене є паспорт. Ну, паспорт це є громадянство. Нет, паспорт это всего лишь квіток, скажем так. Громадянство это, ну, скажем так, обязанность. Долг какой-то. В этом отношении. Так, а на я... вам тоді, на що вам тоді документи? Відмовтесь від документів. І це означатиме, Зачем? що ви відмовились від я громадянства. Якщо у вас є документ, що ви громад... являєтесь громадянином України, Нет. то ви є громадянин України. Є, да. Ну, так Нет. ви громадянин України. То ви зрадник ну, виходить. Да. Ну, пускай так. А як ставляться до зрадників? Кто? Вы як ставитесь до зрадників? Ну, смотря чего и как. Ну, взагалі до зрады, як вы ставитесь? Взагалі? Угу. Как яво ще? Так. Ну, смотря кто кого. Слушаю, смотря кто кого, без условий каких-то. Ну как я это? Ви Нет, ще, это? Я выще с Нет, не так. Я Как вы ставитесь до людины, яка, потребна... як яка здатна до будь-якой зрады. Вам так зрозуміло? Ну, давайте, давайте, например, наведем такой вот пример. Вот. Был, например, такой вот деятель. Упа, у псевдо Полтава. На призвище Федун. Вот. Он был... Командир Красної Армії. Потім перейшов на бік-упа. От он зрадив? Так це треба з ним розбиратися. Стосовно кого. Ну, да? На вашу думку. Ви як вважаєте, як ви вважаєте? На вашу думку, як ви, до як нього ви вважаєте? Якщо. Я... Я, я не знаю, хто такий Фідун, по-перше. Я не знаю, по якій причині знаєте, він це робив. Да? І що він зробив, і що ви тут розказуєте? Я взагалі у вас питаю, як ви ставитесь до людини. Як ви ставитесь до людини, яка здатна до зради? Як ви ставитесь до людини, яка має десяток пар обуві? Щогороку Кравчук, Леонід Макарович? Послухайте мене, будь ласка, віддайте відповідь хоча б на одне питання. Перунчики, я питаюсь вас. Ви мені приклади приводите, якісь конкретні, а я хочу не конкретне. Я не хочу, щоб ви відповідали про якусь конкретну подію, людину чи, ос чи е ситуацію. Я хочу, щоб ви відповіли взагалі, як ви ставитеся до зради. Ви не зможете мною маніпулювати. Та я не маніпулірую. Я питаю у вас, як ви ставитесь до зради. Я... Зрада погано чи добре? Но... Зрада погано чи добре, а потім можемо розбирати конкретний випадок. Зраду України підкреслюю, це позитивно. Я к этому тобто, отношусь. ти вважаєш зрадити Україну, це позитивно? Я считаю, що Україна це є зло. Поэтому а чим ти, Україну, чим ти це, це аргум... аргументуєш, що Україна? От свої, свої спостереження і думки, оці. що ти так считав себе щось насчитав, калькулірував? Тому що Україна принесла на нашу землю смерть і війну. Та ні, це не Україна. Нет, ні, то ти ні, це не Україна. Поки Убиваться а як я вже ану тепер дай мені відповідь на питання. А чому Україна прийшла принесла на твою землю смерть? Ну я ви знаєте, не я приймав рішення. Але... Ні, чому я з чого ти взяв, що Україна принесла на твою землю смерть? Я увідав здесь українських військових. чи а Українські військові не мають права знаходитись на на території України? Ще раз. Українські військові мають право знаходитись на території України. Ні, ні, ні. Та да, мають. Звичайно, мають право. Українські військові знаходились на себе на території, а російські військові перейшли кордон, зайшли на територію чужої країни, вторглися, напали, захопили, зняли прапор український, поставили свій, вели свій фубль, вели свою фубля, нікому не потрібного, окупували Луганщину і Донеччину. Чому Україна? Не прине не, не приносила тобі горя до 14-го року, поки росіянський сапог не прийшов на твою землю. Чому українські військові не були твоїми ворогами до 14-го року? Не прийшла на твою землю. Скажи мені, будь ласка, можеш відповісти на питання? Не заговарюй мене. Я не буду тебе слухати, поки ти не будеш відповідати на мої питання. Якщо Ти будеш шляпати щось про своє. Мені не цікаво. Прос нови за врім спастельне постійно... я питаю. Я тобі ставлю питання. Ти мені розказуєш, що Україна це зло, бо Україна принесла на твою землю війну. А я тобі ставлю логічне питання. Логічне, чому Україна Ви... не приносила на українські землі горе і війну до 2014 року, поки Росія не прийшла, не окупувала Крим і потім не прийшла в Донецьк і Луганськ. Не говоріть одночасно зі мною. Йоу, Алло, Альоша? Нікого. Понятно? Ніка. Ні, я не чула, я не чула. Я виключаю звук, коли я говорю. Я не чую, коли я говорю. От коли я говорю, ставлю питання, я чекаю від вас відповіді. Я не чекаю, щоб ви одночасно зі мною говорили. Відповідь на питання дай моє. Мені не треба хронологію, я без тебе все знаю. Май місяць, апрель місяць, русского місяця я названня знаю русского місяців. Рускії, якщо то рускії. Ти мені скажи, будь ласка, ти мені скажи, будь ласочка. Чому Україна не приносила смерть, війну, горе на Луганщину, Донеччину, Одещину, Київщину, Львівщину чи будь-куди інше до 2014 року, поки прийшла на землю України? А нас за що? Так от іменно за це. Это... Ну все, я тебе не чую, я не чую. Я тебе не чую. Він сам з собою розмовляє, чи він блогер якийсь? Ви... Може, він блогер якийсь, ви його знаєте? Все, давай закінчимо. Ось так так. Ще є якісь там запитання. Чи є? Так, є питання. Давай. Чому Україна не приносила на Луганщину, Донеччину чи будь-яку іншу область смерть, горе, війну, розруху, страждання, допоки Русь вторглась в Україну в 2014 році? Тому що був замечательний добряк у власті Віктор Федорович. У нас було багато добряків у власті. У нас було багато добряків у власті. Шла в у нас було багато до влада не змінилася з тих пір, як пішов Янукович, як він втік, влада не змінилася. Кричає. Влада залишалася та сама, поки не вибрали нового президента, в виборах якого ви не мали можливості прийняти участь, бо ви були в окупації. А може, приїжджали на підконтрольну територію України. Може, і вибирали, і Бог його знає, де ви були. У нас є демократія в країні, є закони і порядок. Є порядок, і його треба дотримуватись. І кожен громадянин має нести громадянську відповідальність. Кожен. Кожен. І якщо більшість громадян України вибирають іншого, то меншість приймає. Якщо більшість громадян приймає інше направлення країни, наприклад, європейське, то інша частина громадян це приймає. Інша частина громадян незгодних не може вийти і сказати. Ой, теперь мы отсоединяемся, теперь мы какое-то другое республики будем. Лугандонскую. Слухать я его буду.